То літ назад плохая совєтська власть німала останній кусок хліба і трікала людей на голодну смерть. Але зараз наша національна держава, наша влада, вона дбає про людей, вона тирить гроші на смертях, на війні. Вона закрила людей як скотину у загоні і тримає її, порушуючи усі права людини. Вона мала змогу закінчити цю війну, але вона вирішила послухатись якогось Бориса Майсеєва, який приїхав з Англії Білобрисова. и почему-то решила, давайте продолжать воевать. А ну, звичайно, я ж не лох, я ж вам ничего не должен. Он, ему насрать на людей, у него не, как бы семья не страдает, он там в убежище сидит, ему на взрывы все равно. Я просто призываю задуматься, может дело не во Владе, может дело в нас, может мы позволяем об себя ноги вытирать. Я просто призываю, не будьте все по одному, объединитесь с какими-то людьми, 10-20 человек, и пусть, если у кого-то проблема, остальные приезжают и вписываются. Мы должны объединяться. Мы не должны быть по одному. По одному власть нас раздавит любая. Советская, путинская, украинская. Вообще насрать. Нам нужно быть вместе. И тогда мы можем отстоять наши права. Не знаю еще, как это реализовать, но мы должны к этому стремиться. Тикай, звицы, а то спеймают и зварят. То чума забрала все. Ни сынку, то не чума, то государство, тикай звідси.